Всем привет! Сегодня я буду э, обозревать свои фигурки Лего. Так, первая мини-фигурка у нас будет. Вот, доктор, кто? Да. Вот такой вот доктор, кто? Со звуковой отверткой у него тут часы карманные и вот такое вот выражение лица сзади у него вот такой вот принт вот такой вот принт у него сзади и спереди ну а мы переходим дальше какой-то уборщик из симпсонов вот с фан, сам он такой вот в комедизоне зеленом. За ней никаких принтов нету. На руках вот. Это из двух видов пластика сделано на руки. Вот. Ноги зеленые просто. И вантус он держит. Вот такой вот нахмуренный. Ладно, мы идем дальше. А дальше у нас вот опять доктор Кто? Вот со звуковой отверткой вот такой вот. вот этого доктора сыграл Мэтт Смита, а предыдущего доктора, которого я показывал. И вас играет м -м, Питер Капальди Ну, в общем-то, вот такая вот мини-фигурка. У нее гаустук-бабочка. Тут вот полосатая рубашка белое с красным пиджачок с карманами, тут продолжается, сзади вот такой вот принц, звуковая отвертка феска, и еще у него два выражения лица, первое у него обычное вот такое вот никакое, а второе уже с улыбкой, как будто бы он что-то задумал, идея к нему пришла и так далее. Ну ладно, мы переходим дальше. Дальше вот у нас из коллекции мини-фигурок Диснея. Вот такая вот Урзуа. Я точно не смотрю мультик. Не, не, ругайтесь. Я не смотрю этот мультик. Вот такая вот осьминожка. У нее трезубец зуб... три Нептуна. Ракушка. Сзади вот прин, принтов нету. И у нее одно выражение лица. Так вот она выглядит страшно. Ну ладно, мы переходим дальше. Дальше у нас юный Робин из Nexo nights Он вот на такой вот установке. Смотрится с мечом. Вот такое вот у него выражение лица. Волосы у него про, как будто бы каждую волосинку про Заболе. И у него одно выражение лица.